Всіх вітаю. Сьогодні будемо проводити іспити нашого контролу заземлення. Зараз ми його підключили до нашого блискавкозахисту і будемо вимірювати контрольним приладом, які ж там у нас показники. Ось так відбувається підготовка до іспитів. Зараз розмотаємо всі провода від нашого приладу, підключимо їх. Ось до контура заземлення. А до нього, в свою чергу, тут підключен блискавкоприймачі. От, Та перевіримо, які у нас показники. Траншеї наші вже засипані, в якій вкладені. Вертикальний заземлювач. Да. Полоса, вона вже засипана. Вертикальні ми випробовували минулий да. раз, а зараз перевіримо, як працює і горизонтальний заземлювач, вертикальний та підключений до нього. Ну, молния защита у нас в принципе роли да, не играет вот здесь. Показников видны и не будет, да. но просто... треба. чтобы Она они были есть. меньше 10, правильно? Да, да. Угу. 10 Ом или меньше. Угу. Вот мы подключаем сейчас потенциальный электрод, вот, который будет измерять падение напряжения. Вот земля хорошая, сырая, не промерзшая. То есть погрешность... С ней связанная не должна быть. Так, вот. так за что у нас эти колоры отповидают? Желтый это у нас что? Желтый это у нас потенциальный электрод. Он замеряет падение напряжения. Ага. Вот. А красный это токовый. Специально высокочастотный, чтобы снизить помехи от переменного тока обычного. Вот. И вот на этом участке от подключения заземлителя до токового электрода проходит ток, а потенциальный электрод замеряет падение напряжения, угу. соответственно, и вот исходя из этого рассчитывается сопротивление заземлителя, растекание его. Все вроде нормально уже. Надо же 10. Ну, мак максимум. Знаете, 6 было. Так, это у нас на пределе 2000. Ага. 6 показывает. Отличный результат. А подождите, сейчас подсоединим. Не, не, на тревогу подчекаем, будем поныживать предел. Переключаемся теперь на предел 20 Ом. для максимальной точности. Сбрасываем. И снова нажимаем. Тест, да? Да можно зафиксировать ага. 648 ага, отлично супер. да Це в протокол вымеревания передается цифра правда? да да сейчас мы можем еще раз бросить так скидаем и еще раз нажимаем тест и получаем то же самое угу. ну вот все те же 648 угу. стабильно угу. показывает супер уже третий раз Протокол вымеривания пройдено. Да, все. То есть у нас уже сейчас работает полоса, которая была голая, не работала. Сейчас она засыпана, и она уже включилась уже в сопротивление заземления. Соответственно, уже вот тогда у нас было порядка 10 ум, уже, так сказать, удовлетворяло требованиям еще до, до засыпки, а когда засыпалась полоса, она вообще уже стала... А, вот, да, а по расчету, расчет вот, давал... идеале 8, да? Да, не, тут именно вот 10, а расчет давал 8 с чем-то, 8,65, ага. что-то такое, ага. бумажный расчет. Да, да, да. Вот, то есть оно нормально, значит, и расчет показал нормальный, угу. вот, и в реалии все получилось, то, как было задумано, угу. так что... Для повторного заземлення вдома, іменно от ввода вдома, електричного заземлення, mm. достатньо 30 Ом. Тобто mm -hmm. у нас все mm -hmm. да, більше. З попереднього відео, коли ми робили іспити а, того самого контура заземлення, але без блискавку приймачів, а, під відео люди писали навіщо робити заземлення, якщо ваш будинок розташований в лісі. Ну, Малася на увазі заземлення та блискавкоприймачі, приймачі, бо в теорії блискавка може влучити в дерево. Я користуючись нагодою, хочу запитати у Олександра, що він думає з цього приводу. Яка вірогідність того, що блискавка потрапить не в дерево, а в будинок? Ну, скажімо так, дерево – це добре. Сосни, скажімо так. снижает вероятность попадания молнии именно в дом. Но, але не выключает не того, включает, что... Не -то конечно, было. потому что молния вещь не всегда не, не предсказуемая. Mm -hmm. Она прогнозируемая, да, рассчитываемая, все, mm -hmm. но прогнозируется, к сожалению, mm -hmm. есть, всегда, всегда есть вероятность того, что она пойдет mm -hmm. не так, как Задумано. А при металевій покрівлі нашего всего будинку, uh -huh. а это близко там 200 квадратов, разом с нависом автомобильным, uh -huh. а, цей риск звышается? А... Не. Uh -huh. Тут, скажем так, риск поражения связан только с размерами здания, uh -huh. вот с его высотой, uh -huh. вот, ну и площадью вот этот размер, да. Площадь высота. Зона климатическая, так сказать, сколько у нас там грозовых часов в году бывает, угу. вот. Соответственно, же это вот окружение деревьями тоже угу. сказывается. Вот. То есть деревья, они работают как естественные молниеприемники. Ага. Тем более, такие высокие и сосны, они достаточно важные, потому что разные деревья по-разному реагируют. Дуб, я знаю, наибольше. За все притягивает да, до поскольку у него обширная, скажем так, крона ага. большая, важность древесины играет роль свою. Вот. Но тут есть такой момент, что деревья могут быть спилены, могут умереть, ага. сгнить, да. упасть, их могут спилить. Вот и тогда уже, скажем так, дом останется без защиты. Да, мы уже же э, те, сосны повырезали, mm -hmm. потому что они он лежать в бревна, mm -hmm. потому что они пропали. Ещё есть на э, педриску э, полную, ще древ 5. Ну и чем дылянце. дальше дерево от э, дома, mm -hmm. тем оно, соответственно, меньше влияет на его защиту, ага. поскольку скажем так зона защиты такого молниеприемника в виде дерева uh -huh. это грубо говоря конус uh -huh. вот. ну в зависимости от этого от того уровня который нужно обеспечить uh -huh. вот классовой молниезащиты конус или шире или меньше угол так сказать конуса uh -huh. при вершине uh -huh. чем нужно выше уровень как допустим каким-то там еще прочего uh -huh. тем этот угол будет меньше Ага. чтобы вероятность защиты была больше, uh -huh. вот. а чем, скажем так, вот, допустим, частный дом, это не самый высокий уровень муниципальной защиты, uh -huh. вот. То есть там уже угол побольше, uh -huh. ну, соответственно, вероятность защиты порядка 90%. процентов, uh -huh. ну, потому что говорю, деревья это не, они не вечные, uh -huh. они могут, я говорю, сгнить, упасть, uh -huh. их uh -huh. может свалить ветром uh -huh. и так далее, и, и тогда все исчезло, uh -huh. ну, так сказать природные, природные эти самые молнии защитники. Mm -hmm. Поэтому, а это, что сделано, это уже, скажем так, на, десятилетие. Mm -hmm. Вот. Ну и потом, говорю, молнии не бывает непредсказуемо. Вы казали, за статистикой, раз на 50 да, років, да. может ну, пролететь, да, каждый будинок. Да, коттедж, обычный дом такой, скажем, так, сельской местности, ага. обычных таких, ну, грубо говоря, стандартных размеров, угу. вероятность поражения примерно это один раз в 50 лет. Да. То есть вот его, так сказать, соответственно, и этот дом тоже может быть... Может уже добегая к конца 49-й. -го да, Правильно? Да. кто знает. <свят> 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 тоже зависит от э, почвы почвенных вод и так далее, поскольку тоже это сопротивление. Это, потому что, поскольку молния, она, в общем-то, идет, по большому счету, с земли. Uh -huh. Восходящий стрингер идет. Uh -huh. вот, поэтому, соответственно, играет роль состояние земли, вот, его сопротивление и так далее. Вот. То есть потоки электрические, <laughs> назовем вот так, начинаются внизу uh -huh. и потом уже... А выглядит это как будто бы разряд идет сверху. Ага. Еще mm. вы сказали, что додатковым обладнанием может быть лечильник количества ударов близко. Да, какой, есть, да? для каких да. объектов его ставят? ну, тут это для скажем, частного так, Это уже желание, скажем, заказчика. Ага. Вот. Если он хочет контролировать где-то, может быть, в местах, где удары молнии частые. Ага. Вот. Там можно вести учет, статистику попаданий в объекты. Mm -hmm. вот. Для Трудно сказать, тут уже, честно говоря, mm -hmm. такая вещь э, в качестве даже просто вот для, для удовлетворения любопытства. Ага, вот, Разумело. То есть... Че, дорогий цей прилад? Ну, он не, не очень дешевый, mm -hmm. ну, точно я сейчас не скажу сумму, но он стоит, да, он стоит денег. Mm -hmm там по сути регистратор тока протекающего рядом через опуск молнии защиты uh -huh. то есть там грубо говоря индуктивный датчик uh -huh. вот, который реагирует на ток защитной силы uh -huh. Потому что так то поэтому сам может протекать ток небольшой допустим когда при подключении э, к этому контуру uh -huh. под, э, со самого дома да. вот, ток может протекать, и создавать естественно магнитное поле, но это оно не должно на это реагировать, то есть тут уже и, и речь идет о тысячах ампер. Mm -hmm. Вот, вот на этот ток он должен реагировать прибор и счетчик устанавливать соответствующую. Добре. И последнее так... питання: Сам замовник меня спрашивал, что трапится с этим облесковкопрымачем, если в него потрапить молния? Чи будет пошкодження оплавится, сгорит? А ничего с ним натрапится? Ну, с ними ничего не должно быть, поскольку ага. это оборудование, материалы, они рассчитаны на это. Для того они и производятся. То есть сечение проводников этих 8 мм. Это уже проверенные, скажем так, расчетами и испытаниями. Величина это 50 квадратных миллиметров. Вот. С проводником ничего не произойдет при стандартной обычной молнии. Вот. Вот как э, говорится, что использовать можно материал по кровле, uh -huh. металлический, при толщине 4 мм. То uh -huh. есть это уже отсутствует риск ее прогорания при ударе молнии. Uh -huh. Но поскольку такой материал никто не делает, 4, 4 мм сталь, uh -huh. вот, то, соответственно, уже используются внешние эти самые проводники, которые будут перехватывать молнию. Вот. Но сам принцип, что 4 мм это уже уже не прогорит от а удара ага. Вот. Говорит само за себя. Ну, а какие-то локальные повреждения, которые могут быть, ну, вот там, допустим, там где-то был плохо затянут контакт, немножко оплавился или что-то еще. Ну, это ремонтируется локально mm -hmm. и ремонтируется. Но, а в принципе, ну... Оно... есть наявность близкого приймачев и такого захисту 100% гарантию того, что дах не загорится? Ну, 100%, 100 конечно, это скажем так никто не даст никто да? не даст да. даже страховой полис угу. но снизить такую вероятность естественно но будет снижать максимально угу. вот. потому что это будет все равно молния будет протекать в первую очередь по нему угу. по системе молнии защиты угу. и уходить в землю соответственно на перекрытие там на какие-то эти элементы деревянные сгораемые угу. ток протекать не будет. Соответственно, и риска возгорания уже не будет. Uh -huh. То есть, ну, риски есть, но он настолько слабоуловимый и не поддающийся, скажем так, учету, расчету, uh -huh. что его как-то учитывать. Если здание оборудовано уже, то можно, конечно, сделать расчет, расчет рисков, uh -huh. соответствующий с, с, с нынешними нормами, действующими в Украине. Есть такое вещь, как расчет рисков. Вот, когда берется объект, который требуется защитить, и проводится расчет, то есть там учиться разные риски, в зависимости от объекта, поражение людей, mm -hmm. вот там потери, так сказать, возможности объекта выполнять свои функции, вот экономический ущерб, там потеря объектов культурного наследия, ну, в зависимости от того, mm -hmm. что мы защищаем. Вот, и можно посчитать вероятность, какая будет, допустим, там пожара. Mm -hmm при таком-то таком и таком то значит, защищенном здании, при том из чего он там выполнено и так далее. Угу. Вот. Но там цифры, как правило, измеряются, скажем так, далеко после запятой, после нескольких нулей. Ага. Вот. То есть это очень низкая вероятность. Если если здание оборудовано системой молнии защиты нормальной, угу. то вероятность его повреждения какой-то серьезной, незначительная. Класс. Ну, О, так що, от. дякую за таку так. детальну, повну відповідь. <рес> <рес> я думаю, багатьом буде цікаво. А я нагадаю, що Олександр є сертифікованим проєктувальником блискавкозахисту, зазеблення та електричних мереж. Виконує для нас таку складну та дуже цікаву роботу. Ви не забудьте підписатися на канал та замовляйте послуги проєктування сучасної інженерії, будівництва та ремонту під ключ в Києві та Київській області.